Так получай врага. Мы ему вот так, а этому вот так. Ура, я победил. Эх, теперь скучно. Жаль, что Тимоха гулять не выйдет. Ладно, пойду телевизор смотреть. Что с телевизором? Почему у него трещины? Дружок, телевизор сломался, потому что малыш кинул мяч в телевизор. Значит, пойду посмотрю, что у других. Геймка, делай как Суперинг, не буду ему мешать. Скучно. Да, Роза, скучно, я уже 100 раз прочитала эту книгу «Генка делает эксперименты». Так у вас тоже скучно. Да без Тимохи скучно. Это кто? Я открою. Привет, сосед. Тимоха, привет. Ура, Тимоха пришел. Дружок, можно к вам переехать на 2 дня, пока у меня ремонт? Конечно, Тимоха. Я буду тут спать в вашей кухне. Тимоха, давай поиграем в игровые приставки. Давай. Так, кто храпел? Вроде Никола. Да кто это храпит? Может, это Генка? Так, звук храпения идет из кухни. Тимоха, вставай, хватит храпеть. Я понял, не буду храпеть. Тимоха надоел храпеть вторую ночь, я не выдержу. Из-за Тимохиного храпа мы тоже не смогли заснуть. Привет, сосед. Привет. Вы тоже слышали Тимохин храп? Конечно, малыш. Хватит храпеть. Все мы тут собрались, чтобы избавиться от храпа. Мы поможем сделать ремонт быстрее. Конечно. Хорошо поспал. Тимоха, в твоей квартире ремонт прошел. Пока, сосед. Пока, Тимоха.